Що ж друзі, наша програма триває. Настав час духовного сніданку, в якому ми поговоримо про гіпноз. Чим можна ним займатися і чи можна його використовувати? Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Сергій Гаврюк. Доброго ранку вам, Сергій. Доброго утро. Дякую, що ви сьогодні знову з нами. Сьогодні говоримо про такий метод не знаю, нетрадиційного лікування, тому що часто використовують саме як лікування, як гіпноз. Що таке взагалі гіпноз? Я так розумію, ви стикалися в своїй професійній діяльності взагалі зі здоровим способом життя, з лікуванням у вас, медична освіта, якщо я не помиляюсь, є. Розкажіть, будь ласка, вашу точку зору, біблійну точку зору з цього приводу? Ну, спочатку почнемо з того, що таке гіпноз? Як ви розумієте? Гіпноз це можливість при определених условиях. достать из подсознания человека то, что человек не может использовать самостоятельно, используя сознание. Хм, интересно. И каким чином за это бывает? чуть Если бы я... вы захотели прийти к человеку, практикующему гипноз, угу. он бы вас усадил, проверил бы, провел бы несколько тестов, насколько вы внушаемый человек. А, то есть залежить. Да. Угу. И с помощью специальной методики он бы вас ввел в транс. Или же по-другому, это сон, в котором вы и спите, и в то же самое время не спите. При этом вы сможете некоторые вещи вспомнить, у вас будут какие-то образы. И вот он погружается в эту подсвидомость, напевно, какую-то так, как называю. И не контролируя себя, этот человек проговаривает какие-то вещи и ведет себя так, как бы он в сознании никогда себя не вел. Но здесь еще во время гипноза не просто эм, человек, занимающийся этим, получает информацию необходимую, или копается в причинах, это? он может еще и нужную информацию вложить, uh -huh. дать человеку установку, что там я боюсь есть яблоки, uh -huh. я страшно боюсь там свою жену, я там, не знаю, боюсь пить водку, вот, или боюсь пить сигареты, что-то в этом, курить сигареты, uh -huh. в этом плане uh -huh. что-нибудь. И человек потом выводят его из этого состояния сна. Но этот стан залишает, он ну, не залишает, помнит, це... может быть, в деталях все, что как угу. происходило, но у него его реакция, его поведение уже может немножко измениться. А может, со временем все вернется на круги своя. Угу. Ну, достаточно, ну, знаете, в какой-то страшно кого-то пускать в свой мозг, чтобы он там керував, и я не мог это контролировать. Но это не просто работа с мозгом. Этим не занимаются нейрохирурги, угу. этим не занимаются ну, да. травматологи. Психика, например, это так? На... Ну, если посмотреть внимательно на историю гипноза, угу. то вначале его называли месмиризмом. То есть появилась идея, Антуан, Антуан Месмер в XIX веке, он предположил или методом опытов ну, доказал, что подобно тому, как природные магниты обладают способностью притягивать, отталкивать угу. э, там, разные полярности металла или предметы, вот так же и человек обладает природным животным магнетизмом. Он предположил, что руки человека обладают особой энергией, угу. которую угу. можно измерить, ее можно почувствовать, ее можно как-то влиять. И э, сторонники месмеризма или же вот... В, со временем это все превратилось в гипноз, они предполагают, что в процессе гипнотического транса происходит контакт с энергетической оболочкой человека. Так он уважает. Да, и вот там на уровне вот этой тонкой энергии идет влияние на человека и коррекция его состояния. Хм, цикаво. А, как же все-таки церковь ставится до гипнозу? Я не знаю, есть ли в Библии примеры гипноза. Мне э, ну, кажется, нет. Потому что, как mm вы -hmm. говорите, это намного позже появилось. Но а, как церковь ставится, как вообще христианам до этого ставиться? А, ну, я бы предположил, что гипноз существовал намного раньше, чем он появился уже в таком оформленном, научном а, как, виде, таки. каким mm -hmm. мы его сейчас знаем. Mm -hmm. А он был, только он себя проявлял немножко по-другому. То есть okay. во время этих сеансов Люди ведут себя очень неадекватно, я бы сказал. Mm -hmm. И в древности мы знаем случаи во многих религиях, там, где тоже верили в какую-то вот энергетическую субстанцию, в субстанцию внутри человека, тоже есть ритуалы, которые вводят человека в транс, mm -hmm. когда человек не помнит, что происходило с ним, но при этом он себя ведет не так, как ведется в обычной жизни. Mm -hmm. Это сродня одержимости. Mm -hmm. Вот почему церковь очень Настороженно или так вот предвзято относится к гипнозу, угу. потому что там есть вещи паранормальные, которые объяснить, ну, используя современные э, там, физику, там, ну, биохимию, ну, науку, это... объяснить невозможно. Это есть только предположения, какие-то объяснения, разные эм, направления в гипнозе. То, То в какой-то мере, возможно, это даже оккультизм, чины, не можно так сказать? Можно так сказать, это и есть оккультизм. Совсем есть, ну давайте сразу дифференцируем, что есть гипноз, что не есть гипноз. Угу. Если перед съемками. Вы усадил меня в гримерной, говорите мне, Сережа, успокойся, все будет хорошо. Можно ничего не махать, просто вот спокойно, нормальная обстановка. Человек успокаивается, монотонный голос, соответствующая обстановка, притушенный свет. Все это человека располагает к успокоению. Это просто влияние. Это то, что содействует релаксации и расслаблению. Но если бы вы сказали мне ляж. Ни о чем не думай, угу. с помощью там, пламени свечей, какого-то маятника, с помощью каких-то вот таких э, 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 ну, -то звуков, да, да. то есть отключить мое сознание. Сказать Чтобы еще... заставить меня рассказывать о том, что было когда-то давно, то, что я никогда никому не, рас... не рассказываю, никогда mm -hmm. бы не рассказал в здравом уме, в mm -hmm. доброй памяти. Mm -hmm. Потом еще что-то мне, мне, мне в голову вложить. Сказать что ты собачка, чех, есть... Ну да, вот почему поведение людей в состоянии гипнотического транса, mm -hmm. оно очень подозрительное. Вот почему церковь и приписывают здесь больше… Э, ну, говорят, говорят, что это больше результат темных сил, mm -hmm. Чим просто якась технологія, яка допомагає рішати проблеми. Угу. Дякую. Але все ж таки, я знаю, що дехто, о, такі критично налаштовані люди, говорять про те, що в церквах часто використовують гіпноз. І тому да. бояться туди ходити. Де, да. як, як, як визначити, чи є там гіпноз, чи ні, іти туди, чи не йти взагалі. Если во время проповеди литургии, службы, угу. если постоянно звучит какой-то вот знаете такой ну, слоган, часто так есть, повторяющийся, это слова. тоже влияние. Но это влияние, оно поддерживается или усиливается еще с помощью музыки, каких-то спецэффектов, угу. с помощью какого-то вот эмоционального фона в самом зале. Угу. Если еще и тем более используются какие-то там, ну не знаю. Ароматические вещества, mm -mm, какие-то благовония да сжигаются, это тоже оказывает влияние. Когда человек ну, полностью секулярный, вот просто зайдет mm -hmm. в храм, mm -hmm. где горят свечи, для него само присутствие в храме перед э э алтарем или возле этих подставки для свечей, уже само мерцание свечей, полумрак, лики святых, которые на него смотрят, это оно, жив, оно выживает, вызывает у него определенные переживания, определенные изменения внутреннего состояния. Угу. Человек вышел, он говорит, что-то вот особенное произошло, угу. что-то особенное произошло. А некоторые люди реагируют таким образом, что падают на колени, у них случаются припадки, приступы какого-то вот такого ненормального поведения. Угу. То есть вот это, это тоже один из вариантов влияния. Угу. Цікаво, тобто, все ж таки, коли я заходжу до церкви і там все спокійно, там все розумно, немає якихось таких, як ви кажете, спецефектів. це нормальна церква, де можна бути на богослужінні. Ух, складно, я вам скажу зараз, тому що дійсно це часто використовується, як виявляється. А, інше питання, чому все ж таки гіпнозом лікуються? Якщо це не завжди добре, якщо церква все ж таки осуджує це… Чему ним лекуются и неужели он помогает? И каким чином? Не вникая в суть метода, человек готов пойти на что угодно, лишь бы решить проблему. Угу. Поэтому люди идут… Кодировались — не помогает. Кодирование с помощью гипноза. Угу. Это вроде как… Ну, как-то вот красиво так звучит. Это то, алкоголю, вид алкоголя, да, курения? Да, да, да. да, да, да. Ну, часто вид алкоголя. Хотя я так думаю, если бы можно было с помощью кодирования решить проблему, у нас бы нужно было… По страны закодировать и тогда было бы идеальное общество но никто таким путем не идет почему потому что здесь очень то о чем я говорил в начале очень важно тандем человек который человек вводит в транс и сам человек участвующий в этом процессе вот почему-то не так просто а эффект достигается только лишь вот, этим, вот этой установкой, этим внушением, которое у человека в голове работает. Но это не его проблема в чем? Это не его сознательный выбор, это не его сознательное решение. Он этого, он на это пошел, может быть, потому что родственники захотели, угу. родственники надавили. А сам он бедный ходит, думает, мучается. У него установка, выпьешь, умрешь. Угу. И пока этот страх у него в голове сидит, столько времени он будет Только держаться. Практически, людей постоянно живет в страху. Она, постину... Она, может, этого не понимает, может, этого не осознает. Когда служил в армии, у нас был офицер, который закодировался, старший лейтенант закодировался, и ему сказали: это не был гипноз, это была кодировка, ему сказали, если ты выпьешь хотя бы грамм алкоголя, ты умрешь. На дном из столе он выпил рюмочку водки, его вот так выворачивало наизнанку, настолько ему было плохо, и ему вынуждены были ночью отвести к тому человеку, подня... поднялись в постели этого специалиста, потому что только он мог снять этот вот код. В действительности uh -huh. ничего не происходило. Ничего там, никакой чип в голову не вживляли. Но вот эта установка, которая сродни гипноза, uh -huh. она вызвала вот такую реакцию. Uh -huh. и человек об этом знает, его предупреждали. Но вот такую реакцию от взрослого мужчины, который плачет, рыдает, я сейчас умру. Мы ему говорим, ты как ты умрешь? Выпей еще 100 грамм, и все будет нормально. Нет, я умру. Как это объяснить? Ну так достаточно досить серьезная, я бы сказал, проблема, и э, все же таки лучше… ну, в целом я так понимаю, что церковь э, против нетрадиционных методов лечения. В, в христианской церкви есть свои методы изменения качества жизни человека. Угу. Если человек болеет, для этого есть молитва, для этого есть угу. елей помазания, угу. для этого есть, в конце концов, возможность узнать, как Изменить что-то в своей жизни, чтобы жить дольше, жить качественно, лучше угу. и быть здоровым. Угу. То есть мы стараемся влиять на людей через осознанное, принятое, переосмысленно воплощенное знание, угу. а не просто э, Просто вот полежи, я тебя веду в транс, потом из транса выведу, и ты станешь другим человеком. Это невозможно. А вы правы, во время транса, м, тем более, если нет точного научного объяснения, что происходит, кто влияет на человека? Каким силам он открывает свое сознание, подсознание? Угу. Какими идеалами, какими идеями движет тот человек, который совершает этот ритуал? Это вопрос. Цікаво. Тобто, навіть якщо є якийсь позитив. Ну, ми зараз говоримо про те, що е, це негативно, uh -huh. що це не діє. Якщо діє, то якось неправильно діє. Але я думаю, що можливо навіть серед наших глядачів є люди, які е, мають позитивний результат від лікування гіпнозом і мають позитивні приклади. Чому ні тоді? Якщо є все ж таки позитив? Почому ні? Тому що воля, сознання це те, що не можна нікому давати. Нельзя никому отдавать. И если я в своей жизни хочу ну, стать суперчеловеком, стать идеальным со всех сторон, угу. если я буду себя шлифовать, э, доверяя свою жизнь одному, второму, третьему, четвертому, пятому, угу. это уже буду не я. Угу. Это уже буду не я. А для Бога очень ценно, чтобы я сознательно делал выбор и этим выбором руководствовался. Все дійсно чітко і просто. Дякую. Дякую за цікаву розмову. Дійсно, для мене багато чого нового сьогодні було. Дійсно це потрібно розуміти і цього потрібно остерігатися, тому що коли впливають на твій на твою підсвідомість незалежно від тебе, це страшно. Дякую, Сергію, за те, що Спасибо. були з нами і відкрили нам ці істини. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про гіпноз, наскільки е, наскільки це небезпечна штука, наскільки не потрібно цим займатися, і як взагалі церква і біблія ставиться до цього з нами був священнослужитель Сергій Гаврюк. Якщо у вас Залишилися запитання. Телефонуйте до нас, наш номер 0800 30 20 20. Ми готові вислухати вашу проблему, помолитися разом з вами або ж відповісти на ваші запитання з духовної точки зору. Зараз у нас невеличка музична пауза, але потім повертаємося до вас знову.